Я подмету грязный пол. Yo voy a barrer el piso sucio. Затем пришли соседи Карима, и мы играли в карты. Luego vinieron los vecinos de Karim y jugamos a las cartas. Я подмету грязный пол. Yo voy a barrer el piso sucio. Доехав до туннеля из деревьев, я посмотрел в зеркало заднего вида и даже притормозил от ужаса. Замок уже не был роскошным, он лежал в руинах. Cuando llegué al túnel de árboles, miré por el retrovisor y entonces frené de repente por el miedo. Aquel castillo ya no era lujoso, estaba en ruinas. Затем пришли соседи Карима, и мы играли в карты. Luego vinieron los vecinos de Karim y jugamos a las cartas. Я подмету грязный пол. Yo voy a barrer el piso sucio. Доехав до туннеля из деревьев, я посмотрел в зеркало заднего вида и даже притормозил от ужаса. Замок уже не был роскошным, он лежал в руинах. Cuando llegué al túnel de árboles, miré por el retrovisor y entonces frené de repente por el miedo. Aquel castillo ya no era lujoso, estaba en ruinas. Мои клиенты предпочитали работать с кем-то лично, а не через интернет. Mis clientes preferían trabajar con alguien en persona, no en Internet. Затем пришли соседи Карима, и мы играли в карты. Luego vinieron los vecinos de Karim y jugamos a las cartas. Мои клиенты предпочитали работать с кем-то лично, а не через интернет. Mis clientes preferían trabajar con alguien en persona, no en Internet. Он открыл свой кошелек и дал мне одну банкноту. Abrió su billetera y me dio un billete.
Доехав до туннеля из деревьев, я посмотрел в зеркало заднего вида и даже притормозил от ужаса. Замок уже не был роскошным, он лежал в руинах. Cuando llegué al túnel de árboles, miré por el retrovisor y entonces frené de repente por el miedo. Aquel castillo ya no era lujoso, estaba en ruinas. Он открыл свой кошелек и дал мне одну банкноту. Abrió su billetera y me dio un billete. Под ресторанным бизнесом понимается совокупность предприятий, занимающихся подачей еды и напитков, то есть это бары и рестораны. La hostelería se refiere al conjunto de negocios que se dedican a servir comidas y bebidas, es decir, bares y restaurantes. Мои клиенты предпочитали работать с кем-то лично, а не через интернет. Mis clientes preferían trabajar con alguien en persona, no en internet. Под ресторанным бизнесом понимается совокупность предприятий, занимающихся подачей еды и напитков, то есть это бары и рестораны. La hostelería se refiere al conjunto de negocios que se dedican a servir comidas y bebidas, es decir, bares y restaurantes. У меня есть очень богатые родственники. Tengo familiares muy ricos. Он открыл свой кошелек и дал мне одну банкноту. Abrió su billetera y me dio un billete. У меня есть очень богатые родственники. Tengo familiares muy ricos. Сейчас я тебе расскажу о Карле IV, короле, которого предал его собственный сын и который объявил войну всему миру. Ahora te voy a hablar de Carlos IV, un rey que fue traicionado por su propio hijo y que declaró la guerra a todo el mundo. Под ресторанным бизнесом понимается совокупность предприятий, занимающихся подачей еды и напитков, то есть это бары и рестораны. La hostelería se refiere al conjunto de negocios que se dedican a servir comidas y bebidas, es decir, bares y restaurantes.
Сейчас я тебе расскажу о Карле IV, короле, которого предал его собственный сын и который объявил войну всему миру. Ahora te voy a hablar de Carlos IV, un rey que fue traicionado por su propio hijo y que declaró la guerra a todo el mundo. Я помню, как слышала новости о группе ФАРК по телевидению. Похищения и нападения на небольшие города, совершенные ими, были обычным явлением. Recuerdo escuchar noticias de las FARC en la televisión. Sus secuestros y ataques a ciudades pequeñas eran comunes. У меня есть очень богатые родственники. Tengo familiares muy ricos. Я помню, как слышала новости о группе ФАРК по телевидению. Похищения и нападения на небольшие города, совершенные ими, были обычным явлением. Recuerdo escuchar noticias de las FARC en la televisión. Sus secuestros y ataques a ciudades pequeñas eran comunes. Но все, о чем я мог думать, это о том, чтобы поспать. Я был таким уставшим. Pero yo solo pensaba en dormir un poco. Estaba muy cansado. Сейчас я тебе расскажу о Карле IV, короле, которого предал его собственный сын и который объявил войну всему миру. Ahora te voy a hablar de Carlos IV, un rey que fue traicionado por su propio hijo y que declaró la guerra a todo el mundo. Но все, о чем я мог думать, это о том, чтобы поспать. Я был таким уставшим. Pero yo solo pensaba en dormir un poco. Estaba muy cansado. В ресторане очень приятная атмосфера. El ambiente del restaurante es muy agradable. Я помню, как слышала новости о группе ФАРК по телевидению. Похищения и нападения на небольшие города, совершенные ими, были обычным явлением. Recuerdo escuchar noticias de las FARC en la televisión. Sus secuestros y ataques a ciudades pequeñas eran comunes. В ресторане очень приятная атмосфера. El ambiente del restaurante es muy agradable.
Заведение было открыто более 30 лет назад и сейчас расширяет свое предложение за счет строительства еще не открывшейся гостиницы. El local fue abierto hace más de 30 años y ahora se encuentra ampliando su oferta con la construcción de un hotel que todavía no ha sido inaugurado. Но все, о чем я мог думать, это о том, чтобы поспать. Я был таким уставшим. Pero yo solo pensaba en dormir un poco. Estaba muy cansado. Заведение было открыто более 30 лет назад и сейчас расширяет свое предложение за счет строительства еще не открывшейся гостиницы. El local fue abierto hace más de 30 años y ahora se encuentra ampliando su oferta con la construcción de un hotel que todavía no ha sido inaugurado. Однако Фернандо VI совершал и ужасные поступки. Например, он постоянно преследовал цыган. Sin embargo, Fernando VI también hizo algunas cosas terribles. Por ejemplo, persiguió constantemente a los gitanos. В ресторане очень приятная атмосфера. El ambiente del restaurante es muy agradable. Однако Фернандо VI совершал и ужасные поступки. Например, он постоянно преследовал цыган. Sin embargo, Fernando VI también hizo algunas cosas terribles. Por ejemplo, persiguió constantemente a los gitanos. Перед отъездом в Буэнос-Айрес моя семья организовала праздник по случаю дня моего рождения. Antes de ir a Buenos Aires, mi familia organizó una fiesta de cumpleaños. Заведение было открыто более 30 лет назад и сейчас расширяет свое предложение за счет строительства еще не открывшейся гостиницы. El local fue abierto hace más de 30 años y ahora se encuentra ampliando su oferta con la construcción de un hotel que todavía no ha sido inaugurado. Перед отъездом в Буэнос-Айрес моя семья организовала праздник по случаю дня моего рождения. Antes de ir a Buenos Aires, mi familia organizó una fiesta de cumpleaños. Дизайн, логотип и содержание
были идентичны обычным электронным письмам фирмы Amazon. El diseño, el logo y el contenido eran idénticos a los de un correo convencional de Amazon. Однако Фернандо VI совершал и ужасные поступки. Например, он постоянно преследовал цыган. Sin embargo, Fernando VI también hizo algunas cosas terribles. Por ejemplo, persiguió constantemente a los gitanos. Дизайн, логотип и содержание были идентичны обычным электронным письмам фирмы Amazon. El diseño, el logo y el contenido eran idénticos a los de un correo convencional de Amazon. Любопытным фактом о корове или быке является то, что это жвачное животное. Una curiosidad de la vaca, o del toro, es que es un animal rumiante. Перед отъездом в Буэнос-Айрес моя семья организовала праздник по случаю дня моего рождения. Antes de ir a Buenos Aires, mi familia organizó una fiesta de cumpleaños. Любопытным фактом о корове или быке является то, что это жвачное животное. Una curiosidad de la vaca, o del toro, es que es un animal rumiante. У местных молодых людей не было никакого опыта работы в театре, и они были очень застенчивы, как и я. Los jóvenes de la comunidad no tenían experiencia en el teatro y eran muy tímidos, como yo. Дизайн, логотип и содержание были идентичны обычным электронным письмам фирмы Amazon. El diseño, el logo y el contenido eran idénticos a los de un correo convencional de Amazon. У местных молодых людей не было никакого опыта работы в театре, и они были очень застенчивы, как и я. Los jóvenes de la comunidad
no tenían experiencia en el teatro y eran muy tímidos, como yo. В некоторых случаях используется термин «глубокая провинциальная Испания» для обозначения глупых и жестоких людей. En algunas ocasiones se usa el término España profunda para hablar de la gente estúpida y violenta. Любопытным фактом о корове или быке является то, что это жвачное животное. Una curiosidad de la vaca, o del toro, es que es un animal rumiante. В некоторых случаях используется термин «глубокая провинциальная Испания» для обозначения глупых и жестоких людей. En algunas ocasiones se usa el término España profunda para hablar de la gente estúpida y violenta. Он сразу же пошел нас искать. Inmediatamente fue a buscarnos. У местных молодых людей не было никакого опыта работы в театре, и они были очень застенчивы, как и я. Los jóvenes de la comunidad no tenían experiencia en el teatro y eran muy tímidos, como yo. Он сразу же пошел нас искать. Inmediatamente fue a buscarnos. Он развел меня на деньги, словно под гипнозом. Se quedó mi dinero por arte de Birli Birloque. В некоторых случаях используется термин «глубокая провинциальная Испания» для обозначения глупых и жестоких людей. En algunas ocasiones se usa el término España profunda para hablar de la gente estúpida y violenta. Он развел меня на деньги, словно под гипнозом. Se quedó mi dinero por arte de Birli Birloque. В разделе комментариев этого известного сервиса Google пользователь написал следующее: на дополнительной кровати не было подходящего матраса. En la sección de comentarios de este conocido servicio de Google fue escrito por un usuario lo siguiente: la cama supletoria no tenía colchón adecuado.
Он сразу же пошел нас искать. Inmediatamente fue a buscarnos. В разделе комментариев этого известного сервиса Google пользователь написал следующее: на дополнительной кровати не было подходящего матраса. En la sección de comentarios de este conocido servicio de Google fue escrito por un usuario lo siguiente: la cama supletoria no tenía colchón adecuado. Если исчезает один вид животного, то динамика природы меняется, и это сказывается на каждом из нас. Si una especie se pierde, la dinámica cambia y eso nos afecta a todos. Он развел меня на деньги, словно под гипнозом. Se quedó mi dinero por arte de Birli Birloque. Если исчезает один вид животного, то динамика природы меняется, и это сказывается на каждом из нас. Si una especie se pierde, la dinámica cambia y eso nos afecta a todos. Вы обсуждаете, что делать с выигранными деньгами, и ты говоришь своему партнеру: «Я думаю, нам следует отложить эти деньги на черный день». Habláis para decidir qué hacer con el premio. Tú le dices a tu pareja: creo que deberíamos ahorrar el dinero para las vacas flacas. В разделе комментариев этого известного сервиса Google пользователь написал следующее: на дополнительной кровати не было подходящего матраса. En la sección de comentarios de este conocido servicio de Google fue escrito por un usuario lo siguiente: la cama supletoria no tenía colchón adecuado. Вы обсуждаете, что делать с выигранными деньгами, и ты говоришь своему партнеру: «Я думаю, нам следует отложить эти деньги на черный день». Habláis para decidir qué hacer con el premio. Tú le dices a tu pareja: creo que deberíamos ahorrar el dinero para las vacas flacas. Но в Афганистане проблема заключалась в том, что там практически не было движения. Мне пришлось запастись большим терпением. En Afganistán, el problema era que no había tráfico. Tuve que tener mucha paciencia. Если исчезает один вид животного, то динамика природы меняется,
И это сказывается на каждом из нас. Si una especie se pierde, la dinámica cambia y eso nos afecta a todos. Но в Афганистане проблема заключалась в том, что там практически не было движения. Мне пришлось запастись большим терпением. En Afganistán, el problema era que no había tráfico. Tuve que tener mucha paciencia. На самом деле, Амадео I сам подал в отставку. Он решил уехать. Проведя в Испании 2 года, он решил, что не стоит быть королем в этой стране. En realidad, Amadeo I dimitió, decidió irse. Después de 2 años aquí, pensó que no merecía la pena ser rey en este país. Вы обсуждаете, что делать с выигранными деньгами, и ты говоришь своему партнеру: «Я думаю, нам следует отложить эти деньги на черный день». Habláis para decidir qué hacer con el premio. Tú le dices a tu pareja: creo que deberíamos ahorrar el dinero para las vacas flacas. На самом деле, Амадео I сам подал в отставку. Он решил уехать. Проведя в Испании 2 года, он решил, что не стоит быть королем в этой стране. En realidad, Amadeo I dimitió, decidió irse. Después de 2 años aquí, pensó que no merecía la pena ser rey en este país. Но в Афганистане проблема заключалась в том, что там практически не было движения. Мне пришлось запастись большим терпением. En Afganistán, el problema era que no había tráfico. Tuve que tener mucha paciencia. На самом деле, Амадео I сам подал в отставку. Он решил уехать. Проведя в Испании 2 года, он решил, что не стоит быть королем в этой стране. En realidad, Amadeo I dimitió, decidió irse. Después de 2 años aquí, pensó que no merecía la pena ser rey en este país.